Зливи град та пил із сахари. Погода в Україні сповнена сюрпризів. Аномально теплий березень бив температурні рекорди. А квітень тепер заливає дощами і до того ж рудими. Деякі райони столиці та області сьогодні, взагалі, попливли. Дощ по обіді затопив вулиця, а з ними автівки. При цьому на вулиці досить тепло. Чи чекати українцям погодних катаклізмів і надалі. І яким буде цьогоріч Великдень про погоду та про її зміни? Ми поговоримо далі. До ефіру долучаємо Вазіру Мартазінову, метеоролога, кліматолога, фахівця у галузі зміни клімату і довгострокового прогнозу погоду. Пані Вазіро, добрий вечір. Добрий вечір всім. А... Да, да, вот, Песок, который сыпется из Сахары и доходит до нас, это, конечно, редкое явление, но я хочу сказать, что подчиняется это явление атмосферной циркуляции. То есть атмосферная циркуляция сейчас такова, она новая стала. И то, что появилось сейчас, я думаю, что нам надо ожидать еще не один раз за летний период. Ну, ми останнім часом цей пісок із Сахари бачимо в Європі ну доволі часто. Це вже далеко не перший раз. Як що ви можете з цього приводу сказати? Це незвичайне явище, чи це досить незвично? Значит, вот за счет чего происходит перенос такие сильные пыли с Сахары? Дело в том, что озера, которые были, они, в принципе, уже не работают, их нет. Но они покрылись дюнами. И вот усиление ветра, когда происходит, до 40-20 20-40 метров, метров в секунду, то происходит вынос вот этой пыли на запад, на восток, в общем, на Атлантический океан. И теперь, видите, уже несколько дней доходят и до территории Украины, и не только до южных районов, а и до северных районов Украины. О чем это говорит? Это говорит о том, что атмосферные циркуляции, которые, то есть циклоны, антициклоны, которые вот мы, особенно в последнее время циклоны устойчиво над нами стоят, они нас выручают. То, что идет желтый дождь, это хорошо, потому что мы не дышим пылью. С одной стороны. С другой стороны происходит очищение атмосферного воздуха в это время. Uh -huh. То есть для Украины это очень хорошо, что дожди были. Uh -huh. С другой стороны, что хочется сказать... Вот сейчас э, за счет глобального потепления появляется новая циркуляция. Она становится более устойчивая, и она какого характера? Она меридионального, то есть огромные потоки с самого юга, э, значит, с Греции и, и южнее, идут на север, поднимаются. И э, э, рядом находится Циклон, антициклон они все находятся в, в, в таком параллельном режиме вдоль меридиана. И, естественно, они друг друга питают. Антициклон по помогает довести пыль, эта пыль сахара попадает в циклоническую зону, циклоническая зона перемешивается, и хорошо, если есть много влаги, то это влага. Значит, делает желтые дожди. Если нет влаги, а стоит антициклальная, безветренная погода, то это, конечно, для людей очень плохо, потому что естественно, дышать этим нельзя, нужно будет одевать маску. Я понимаю, что, когда дождь идет, это хорошо. А, а, скажите, а это ну, теперь постоянно будет для нас явище? То есть нам нужно привыкать к таких песковых дождей? Я... Да, это хороший вопрос. Я, я думаю, что, по, по всей видимости, это не последний случай с нами. Эти случаи, по-видимому, будут чаще. Если мы вспомним, как, как в марте была погода, да, и как была погода в апреле. Март как бы определил апрель, потому что температура воздуха доходила до 26, и после зимы люди быстренько одели маечки, шорты и вышли на улицу чего мы не видим последние дни, хотя это следующий месяц за мартом. И вот такая неустойчивость, и неустойчивость вызвана вот этими мелкими процессами, циклонами и а антициклонами, которые вытянуты вдоль меридианов, но сейчас это наша действительность. Значит, следует ожидать не один еще случай. Угу. Ну, а что до таких э, более близких прогнозов, вот взагалі эти злые, что сейчас идут, Які от Києвом сьогодні пройшлися? Як довго це все триватиме? Коли вже mm. на, нарешті тепло, сонце? Що чого чекати, наприклад, на Великдень? Вы знаете, значит, вот дожди сейчас временно будут уменьшаться и чуточку останавливаться. И я, значит, вот по модели, по моей долгосрочной, что получается? Получается, что эти дни праздничные должны быть без осадков, но не должны быть очень жаркими. Вот начиная со второго как бы числа, температура будет все время повышаться, повышаться, но... Тем не менее в мае температурный режим очень неустойчивый. То есть где-то посреди месяца мы увидим резкое похолодание, все равно и ночью, возможно, местами по территории Украины заморозки и такие частые и сильные дожди могут быть. Вот что следует ожидать. Затем, значит, конец мая должен быть очень теплый, и температура под выше 20-25 и так далее будет повышаться. Угу. А, а июнь и июнь, как всегда, вы уже помните, он э, всегда прохладный бывает. То есть половина июня тоже будет прохладной, но дождей надо ожидать в этом году многое. Угу. Ну, несколько секунд буквально mm -hmm. ще маємо. А после червня, скажите, спекотным будет лето? Чи, чи ні? Обязательно. Вы знаете, вот эти спекотные дни, это наша тоже действительность. Угу. Действительности вот современной атмосферной циркуляции, мы никуда от нее не денемся. Но вот эти пикотные дни, где-то в пределах недели, точно могут стоять и очень это так устойчиво, с большой жаркой температурой около 30 и выше, даже 31. Но Я розумію, пані Вазіро. Я вам дуже дякую. На жаль, у нас закінчився ефірний час. Але я так я думаю, дам. що влітку ще наші глядачі будуть сумувати за нинішніми дощовими днями, коли буде дуже спекотно. Я, я вам дуже дякую. Нагадаю, це була Вазіра Мартазінова, метеоролог, кліматолог, фахівець у галузі змін клімату та довгострокового прогнозу погоди.